Спасибо, что пришли. Мы, конечно, думали, что больше народу будет добавили. Своими футболистами им интересно. Ну, я думаю, мы попозже ответим на все ваши вопросы, если они будут. И по ребятам сейчас с собираем, скажу. А? Фамилии, вот дай бог, все получится, появится. Антон Шевчук, он человек, который, в принципе, мы считаем его своим, он у нас играл за баллон футбольный клуб. Поэтому мы его с удовольствием как бы и ждали до этого, пригласили, об этом не жалеем, я думаю, что он нам поможет. Мы потом... это Один левоногий ушел, другой пришел. Только тот левоногий чуть был постарше, это вообще молодой, 95-го года. Шевченко, Мальчик 95 -го года. Рассчитываем на него. Э, рассчитываем на то, что молодой футболист, опять же, э, будет прогрессировать. Мы в этом уверены. Все у него есть. Мало футболисты у нас неплохие уканалы. То же самое. Что я, что я, что я, что... Самый, так сказать, высокий и самый опытный из приобретений облитаров. Защитник, которого мы хотели, еще в том году так скажу, пригласить всех в команду, ну, получилось небольшой ну, казус. Мы его хотели, мы его немножко там и похоронили. <рес> <рес> Рассчитываем, да я думаю, что мы с этим человеком, как он сам сказал, поиграем еще в премьер лиге Борис, чисто украинской фамилии Иванов. <рес> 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 Воротарь. В воротах не стоит, а играет. Мы рассчитываем на это. Взяли его как тоже перспективный. 1994 -го года мальчик прошел хорошую школу доницкого шахтера, был в сборной. Конкуренцию составит в этом уверенный. Настынет по вратарям дал добро. Так что рассчитываем на него и надеемся, что номер один не закрыта эта должность. Не должность, а у нас для трех вратарей, пожалуйста, прогрессирует. Ну, в принципе, мы уже говорили, много как мы готовились, мы прошли. Три этапа. Первый зимой мы занимались здесь на арене. Второй этап у нас было там, участие в турнире Чаново, где мы э, играли и тренировались на искусственных полях. И третий этап это когда мы пришли на землю, это уже перед э, чемпионатом у нас был игровой сбор, где мы сыграли пять спаррингов. Шестой мы добрали вчера, который вы многие видели. В принципе, считаю, что подготовка прошла нормально. Не берем результат четырех матчей, которые мы проиграли. Нас интересовали в первую очередь подготовка футболистов. Те схемы, которые мы наигрывали. Нас интересует в первую очередь чемпионат. Я думаю, что мы нормально подготовились. И в ближайшую субботу футболисты подокажут. У нас осталось две тренировки, я же говорил, мы в принципе составом определились, но опять же, это состав экспериментальный на эту первую игру, потому что у нас пропускает Корнев из-за перебора карточек на удаление. У нас вызван сборный Фаворов и вызван, вызван Федорус. Поэтому мы готовились последние три тура, не три тура, а три спарринга этим составом, который планируем играть в На эту игру мы определились. Все остальное это уже как в тренировочном процессе. Мы что-то можем менять, не дай бог травмы, это же все изменения вносятся уже по ходу тренировочного процесса. На это было определено. Остались ли вы довольны состоянием команды после сбора? А что состояние наше? Самое нормальное состояние. Ничего не поменялось, готовимся нормально. Да, вот да. Есть 11 туров тура второго круга и 9 третьего только эти игры нас интересуют. Мы пока туда далеко не смотрим. Какая, по вашему мнению, линия в команде более, наиболее укомплектована и какая самая сильная, защита вот Что, возможно, требует еще доработки, по вашему мнению? Ну, если вы видите, где мы взяли какие линии. Вратарь у нас, получается, ушел Саша Мусиенко один защитник. И, грубо говоря, два полузащитника. В принципе, мы укомплектовались полностью, и у нас нет слабых линий, я считаю, на данный момент. У нас в каждой линии есть свои лидеры, и это да. все остальное команда ровная. Заполнение вопрос. Видите ли вы в перспективе игроков из второй команды? мы постоянно привлекаем. Если вы вчера были на футболе, мы привлекали со второй команды молодых. Сейчас мы чуть омолодились молодежки, Мы уже взяли 97-98 год. Что на тренировочном, тренировочном процессе мы используем футболистов. Насколько у них весомые перспективы? Это покажет их работа. Дорога открыта, никому не закрывается. И можно, я так понимаю, тишина. Вопрос заключения. С каким бы отрывом вы хотели выходить в первую лигу от своей команды? С любым. Лишь говорите с первого места. Ну, может быть интересно узнать, с... что не получилось у Саши Мусиенко. Хороший вратарь в целом. Но... Идут фарт. Почему не получилось? У него все просто получилось. Единственное, что вратарь очень опытный. И мы сами понимали, что когда он сидит на скамейке, а играет молодой, в принципе, это для него не очень хорошо. Он должен расти и дальше. 27 лет для вратаря это вообще середина этапа. Просто мы его отпустили, чтобы он играл. У нас пока стоит Назар, дай бог дальше будет э, играть в воротах. Он нас полностью устраивал, тренер по вратарям довольный. Результат мы показывали, поэтому Саша просто, как амбициозный вратарь, пошел себе искать команду там, где он будет номером один. Только это. Все остальное у нас полностью Саша устраивал как человека, как э, профессионал. В этом плане все Какие игроки сейчас травмированы? Или не могут играть? Цертуненко у нас э, будет операция да. на колено. А так все остальные у нас в стране. А что касается Федоревского, ну, у него появился агент после матча с Шахтером? Он был и до не... этого агент. После да? Шахтера он пропал. Понятно. А ну вот долгосрочный контакт у нас, чтобы не получилось как с Бровченко. На три года. ушел и бесплатно, к сожалению. нет, ну мы, в принципе, не планировали как бы, на нем зарабатывать. Мы и попробовали его. У него появилось хорошее приглашение мы были только за. Я думаю, что со временем Юра может оказаться под здесь. Примерники вот, пример -деньги тоже хочется играть, правильно? Пока в Юрке видите, не дают возможности выходить на поле в основном Сколько еще контракта у Корнева? И сколько он еще будет играть, по-вашему? У него вечный контракт. А можно по поводу Корнева? Тюбуночку. Корнев всегда его в центре поля, в С чем связана его посадка в защиту? Года, года. Понимаете? Опыт. Чем опыт больше, значит, чуть пониже там, где ответственнее больше. Ну, бегает он больше всех. Ну, помимо этого, он у нас еще и имеет фишку дед, а для этого он еще и руководитель. Когда руководитель, он будет все перед собой, поэтому на оптимальное мы место там. Чтобы он дальше продолжал футбольную карьеру. Да, он хочет играть. Со временем, я думаю, если не сможет играть, то у нас мы найдем место в тренерском Потому что мы, если заметили, мы идем по той линии, как в «Шахтере», как в «Динамо» у Леброва стараемся, чтобы те люди, которые нас играли долго и сделали для футбольного клуба много, привлекать их к своей работе. То есть какой-то дух оболония, в плане того, мотивация, переживание за футбольный клуб у них остается, это, мы на это рассчитываем это нормально. Ну, тогда диалог. Довольно ли вы Валерием Иващенко в качестве главного или старшего тренера второй команды? Готовит ли он кадры именно? Ну, у нас не заключается, а прежде, нет, у него задача стоит подготовить первую команду минимум одного-двух человек за год. Это нормально, но учитывайте, что мы занимаемся еще и селекционной работой. То есть мы где-то ищем футболистов перспективных, потом их с ними работаем. Если у него есть прогресс, мы их подключаем. Нет, мы с ними прощаемся. В принципе, все нормально, мы работаем в контакте постоянно молодежный и первый состав. У нас нормальный диалог, и мы ездим друг к другу, приходим на игры на тренировочный процесс, они участвуют, у нас что-то берут. Не советуемся постоянно. Это нормальная работа. Скажите, пожалуйста, по поводу Фаборова, Поступали какие-то предложения в межсезонье? И готовы вы отпустить будете этого игрока? Ну, по нему было приглашение с Олимпика Марсель. Мы пока думаем. Вы пока не готовы его отпустить? Но контракт у него все равно не закончится весной. Контракт а у него заканчивается через полгода, но мы с ним разговаривали, он готов его продлить. Если мы удачно финишируем, то он продлевает контракт. Если же будет повышение в высшей лиги, серьезного клуба, ну да, то мы его не сможем удержать. Это право футболистов, играть выше каждой страницы. Нам да, нужно еще такой вопрос, вот представители болельщиков, скажем так, и насколько команде очень нравится поддержка своих фанатов, может, есть какие-то замечания, замечания, может, нравится, не нравится, что Шашлыки, не знаю, шашлыки, я отпускаю. Его Угостили шашлыками, в последний раз, когда было, вот они немножко расстроились. Они сгорели. В принципе, поддержка нормальная. Они, если бы что-то не нравилось, они к вам бы не подходили, наверное, после игры каждый раз, да? когда играем дома или на выезде, они вас благодарят за поддержку. Это нормально.